Спасибо. У меня две части. Полиндром с логовой. Я на грамм, если не успею, то коридор полиндром. Можно еще? За козой ваза, за вазой коза. Ну, чтобы не объяснить, что с логовой полиндром. Вот так это было. Дальше. Наговорив Пригорова. Здесь полиндром, сколько классные буквы. Дальше. Тренда, да. Хотите гибели? Бегите тихо. Дальше. Как малы, ареал мака. Дальше. Ну, здесь все слово полиндром. Я часто икал, а пока я встречаю. Ну, объясни хотя бы, что слово полиндром. Потому что я сначала объясню. Ну вот ло-ло в конце, дальше же-же, тя-тя, нет-нет, сто-сто, ит-ит. Я просто для зрителей, которые летят, пишите умные. Ложи тянет, стоит пиво, пит, стонет тяжело. Дальше. Я пахарю хрену, харюк, хапая. Я укопал камой. Дальше. Денег взять негде. На зарезы яму я зарезал. Дальше. Вот кача достала штука, муха тужила, стадо чавкала. Высерка сверху. Дальше. Ртом спичку жую, пою жучку спирту. Блин, горщик вобла, ворщик вобла. На зиму лишат гуляющих и кушатских мизин. Дальше. Мой ухой, слыхай мой. Дальше. Чей режим задал за жимбищей? Дальше. Питерских терпи. Дальше. Зной, крепет буря, харя будет грязно. Телку греть, грею хотел. Нет мочи крутить, тратить кучу монет. Трясу макару с бабу Камасутре. Гору под елкой, ложка ел под руку. Гору под елкой, елкой, вилкой ел под руку. Я мог по стеклам мою. Дальше. Я часто прошу Гишу просто чай. Мясники брюжат, брюки снимают. Дальше. Руки бандит гладит банкир. Браво. Вы слабы, враг и слава. Дальше. У Валеры нарыв на рыбе. Вау. Дальше. Я могу носом квакать, квасом ногу мою. Я брежу, рожу брея. Найди кони никотина. На руки не скроется первым. Днем лежу, сижу с лежним, лежу синим. Напал на жабу в городовой дорогобуж. Ныне ползаем счастьем заполненным. Сигару, а майку мою рогаси. Вам давно горит, говнодава. Жениха ударит, ухо ниже. Лысины полковников полны силы. Туки джинсы в жигиту. Пухлая каблука ела в тэп. Ясен перец, творец песен я. Представляешь букву, получается другая половина, там дальше тоже будет видно. А, можно начинать. Двуногие приматы, гуманоиды, привет. Они запускаются? Ой, нет, можно назад. Запускалось, да. Что надо нажать? А. Один обман, обидно нам. Чистил,
Покинь чекисты. Сияли лапы, ему писали. Ну, у меня и рожа, умора, я унижу. Стреножит зайку, так жизнь устроена. В театре работал редкий конь с зонтом. В антракте он бросал осень едкий торт. Тупость рож. Просто жуть. Рост либерала, сломали руку. Повезло. На золотой бере сидели хавианы кобыла. Они тайно вели диалог про сизое облако. Доскали невежи, слово даже. Я мучил радиоприемник. Меня ударили кирпичом. Кирпичом. Меня дико трясло. Я достоин Кремля. Картонная дурилка ударила конкретно. В тоскливом космосе летел Гагарин. Его встретил ангел Максим Соколов. Вздох таракан. Тоска хандра. Похвалиться настроение. Я написал стихотворение. Ну это как вот все как раз. Столичная жизнь, ничтожная слизь. Уеду в Антарктиду, наведу диктатуру. Пуля отскочила. Так получилось. Подлые козни дико полезны. Проехал ВОЗ. Разве плохо? О, почему я неизвестен? Поясните, не изучим. Мне там, правда, объяснили. Утром в России мир суровости. Погладил зад, дали под глаз. Все целовались, а овца веселила. Я скакал в ярости. Я автор, я классик. Слушая голоса, я сосал голову. Нам прет, но не перманентно. Мужик, беда, бежим куда? Президент России, кендер из Персии. Хвалебная анаграмма, да. Сверхадатор, народ в страхе. Он просто гений непристойного. Стою с Валенком, костюм слона. Бреясь тесаком, я есть мракобес. Я не космонавт, а носками воняю. Жаба в небе важнее баб. Меня ругали и гнали, я умер. Я пляшу как шляп. Меня с космоса тянет в космос. Днем осветители сидели в темноте. Сажая песню, спал с женой. Учил лопухов, получил в ухо. Бросьте зал. Разумьтесь. Иван Хмельев на то написал, анаграммное тоже продолжение написал, «Бости зилом, обезумьтесь». Я смотрел тучи и не верил учиться. Парус белеет, а палуба сереет. Жастого нет России. Дело страшно. Рыгаем у тазика, а музыка играет. Друзья, дорогие мои, я тюрьму изгородил. Спасибо.